Пришел герой а с клубу Днепро. Саша, ты комментар в матче на сегодняшнем матче? А, такое ощущение сложилось, что мы играли как бы отрезками, где-то играли хорошо, показывались и в защите, и в нападении, потом как будто бы сдавали назад и догоняли такие, как бы отрезки были, то мы в отрыв, то они нас догоняют, Леркасы что здесь, что в Киеве, я хочу взять как бы, ответственность на себя, потому что я бросал броски, допустим, где-то свои, но я промазал, что здесь, что в Киеве. И два этих поражения, как бы, я считаю, что в основном э из-за меня. Где-то потери, где-то броски, так что хотел бы взять ответственность на себя. Команда все делала, чтобы выиграть, как бы, а вот <з clarity> у меня получилось наоборот. Но ничего, как бы, такое бывает, это игра, и мы постараемся наладить где-то ошибки свои исправить.

Это не его дело. Я знаю, кто он. Я знаю, что он эти броски бросает. И я знаю, и я этим рискую, а не он. Это его дело. Забивать. Если он не забивает, мое дело его отправить на скамейку или сделать что-то другое, чтобы он мяч не получал. Это, я с ним полностью не согласен. Это не его дело. Он делал все правильно. Он делал все правильно. Он так играет, он такой игрок, он делал свое дело. Попал, не попал, это, это его не должно интересовать. Он, делает, он так играет. Он так играет, и все мы, я это прекрасно знаю, как он это делает. Так что он полностью не прав, он все делал правильно, и, и ни в коем случае не надо э, обвинять самого себя. Э, здесь здесь э, в, в этом проигрыше только команда, только команда, только мы все вместе. Э, да, были отрезки, которые мы играли очень здорово, э, но к сожалению замены нам не помогают, а, а только наоборот усугубляют. На наши и так неправильные действия. Вот. И, и это, это печаль, потому что некоторые игроки выкладываются на 200%, а некоторые не выкладываются даже на 10%. И я думаю, что это всем заметно со стороны. Вот. И, и когда ребята получают удовольствие от игры в защите, меня это как тренера очень радует. Я, я сегодня кайфовал. Три четверти, я просто не, не мог нарадоваться своей командой. А некоторым игрокам нужен мяч в нападении для того, чтобы его бросать в кольцо. Извините, тогда вам в другую команду. Я так играть не буду. И такой игры мне не, мне не подходит. Пока игроки не будут убиваться в защите, они не имеют права атаковать. А, сетку плей-офф прокомментируйте. Опять же, тут комментировать нечего. Любая команда может преподнести сюрприз. Особенно опять, опять мы, мы наступаем на те же грабли. Первый раунд до двух побед. Ну, в прошлом году мало случайностей. Николаев с Будивельником. Как, как по мне, то все раунды должны быть до трех побед. Здесь не должно быть случайностей. Это уже больше похоже на кубковые какие-то игры, в которых мы чемпионы. Но опять же, мне это, мне это не очень нравится. Потому что есть, есть такой вариант, как расслабление дома и вылет на, вы, на выезде. Есть, все команды хорошие, все команды могут обыграть. И здесь мне кажется что даже и особого преимущества своего поля не, не будет играть роль то есть любая команда может преподнести сюрприз все, все сейчас усилились харьков опять набрал обороты одесса пополнить с новыми игроками опасно то есть тут кто кого выбит я просто затрудняю сказать и даже даже не, не, не поспорю ни с кем кто, кто будет играть в полуфинале